Промышленный вентилятор WildWin DTIFS3504B. Устройство предназначено для вентиляции промышленных и складских помещений, цехов, торговых и спортивных залов, летних ресторанов и кафе. Двухлопастной винт диаметром 65 см изготовлен из алюминия. Корпус вентилятора и выдвижная штанга стальные. Модель крепится на достаточно массивной основе с длинными ножками, благодаря чему обеспечивается отличная устойчивость конструкции. Вентилятор оснащен электродвигателем мощностью 170 Вт, что в сочетании с продуманной аэродинамикой лопастей создает воздушный поток высокой интенсивности. Переключатель скоростей расположен на корпусе. Поворотом ручки выбирается один из трех режимов интенсивности работы. При необходимости вентилятор можно установить на высоте до 205 см, используя выдвижную штангу. Также регулируется направление потока по вертикали.